Amen. И мы будем начинать наше собрание. Знаете, самое важное всегда в начале собрания – это готовность своего сердца. И не только в начале собрания. Я всегда думаю так, что когда мы уже приходим в Дом Божий, вообще, уже вот, ты просто идешь в Дом Божий, ты уже готов. То есть, когда мы заходим, это уже, собрание уже идет. То есть, мы встретились, это уже собрание. Знаете, просто, вот, иногда, что нам мешает, очень часто я замечаю, у нас, вот, мы как бы для себя определили, вот, это время, просто мы общаемся, вот сейчас, сейчас Бог приходит, или Дух Святой начинает. Да нет. Вот, это, ну, как ложь, которую мы сами себя установили. Что вот, в 11 часов собрание, пастор берет микрофон, начинаем собрание, все. Вот именно здесь нужно иметь почтение к Богу, Да нет. На самом деле, когда мы уже идем, когда мы заходим, это все уже собрание, потому что там, где 2 или 3 собраны во имя Мое. Там не написано, что когда 2 или 3 собраны, они начинают молиться, они начинают нет. Они же собрались во имя Господа, они просто собрались. Там я, вот, там это церковь, там это Бог. Аминь. И мы должны это вот, немножко понимать и менять это мышление у нас. Мы должны менять, типа что до собрания 10 минут назад мы можем там все, что делать хотим, и потом вот через 5-10 минут, все, сейчас святое время, мы будем, стоп. Это неправильно. Когда ты пришел, уже Бог, мы 2 встретились, вот Бог среди нас уже. Аминь. Поэтому этот момент, это просто какая-то человеческая организация, да, что вот в это время мы начинаем. Но на самом деле, знаете, Дух Святой не появляется в 11 часов дня. Ну, только подумайте, допустим, мы собрались в 10 часов, и в 10:05 кому-то плохо стало. Что мы скажем, что ну, давайте подождем 11 часов, когда Дух Святой придет, начнем молиться. Мы же так не сделаем. Почему? Ну, потому что у нас есть реальность, осознание, что Он здесь. И мы можем молиться, что в 10:05, что в 11, что в час. Поэтому вот наше понимание, наше с вами отношение, когда мы молимся, да, когда мы приходим на собрание, когда мы тут общаемся, ходим по коридорам, бегаем, поймите, уже богослужение, это уже собрание, это уже церковь собралась уже. Аминь. И вот, когда мы начинаем, что вот сейчас мы соберемся молиться, это чисто человеческое, вот, чисто нам, как людям, для дисциплины, для лучшего понимания, вот так делается. Но на самом деле это не так. Поэтому наш настрой, наше общение, наши слова, до собрания, все, они важны. Они важны. Аминь. Просто прострем свои руки, просто будем благодарить Господа за то, что Он здесь среди нас. Просто будем благодарить, будем призывать просто Его имя. Будем провозглашать, что Он Господь на этом месте. Будем провозглашать, что Он Господь нашей жизни. Он Господь в этой церкви. Он хозяин этой церкви. Он хозяин твоей жизни. Он хозяин моей жизни. Он хозяин твоей судьбы. Он хозяин моей судьбы. Он лучше знает о тебе, чем ты сам можешь о себе знать. Он в прошлом твоем был. Он в настоящем твоем. И Он будет в твоем будущем. Аминь. Это тот же самый Бог, который любит тебя, который простил тебя, который омыл тебя своей кровью. Он омыл тебя, Он простил каждый твой грех. Тот же самый Бог. Он знает о твоем прошлом. Послушай, Он сейчас с тобой в твоем настоящем. И Он будет с тобой в твоем будущем. Аллилуйя. Просто призывай, благослови Его, благодари Его. Аллилуйя, Господь, мы славим Тебя. Аллилуйя, Рабошея, Каламама Бололусея. Господь, мы возвеличиваем Тебя. Спасибо Тебе, Господи. Спасибо Тебе, Господи Боже. Аллилуйя. О, спасибо Тебе, Господь. Спасибо Тебе, Боже, мы прославляем Тебя. Спасибо Тебе, драгоценный Бог. Спасибо Тебе, драгоценный Господь. Мы нуждаемся в Тебе. Мы жаждем Тебя. Мы жаждем Тебя. Мы жаждем Твое присутствие. Мы жаждем Твое прикосновение. Мы жаждем Твое присутствие, Господь. Прикоснись к нам. Ты уже здесь среди нас. Но мы располагаем свои сердца. Мы располагаемся, Господь Бог. Мы располагаемся, чтобы поклоняться Тебе, чтобы прославлять Твое имя. Мы располагаемся, Господь, чтобы услышать от Тебя. Господи, чтобы услышать от Тебя. Мы хотим принести Тебе настоящую жертву, настоящую хвалу. Мы хотим принести
принести Тебе настоящее поклонение. Мы хотим принести Тебе от сердца, из всего, кем мы являемся, кем мы представляем Божий. Мы хотим принести Тебе настоящую жертву. О, Господь, спасибо Тебе. Прими эту жертву. Прими эту жертву, Господи Божий. Прими эту жертву славословия. Прими эту жертву хвалы. Прими эту жертву, Божий, из наших уст. Боже, от всего, Господь, мы хотим воздать Тебе славу. Мы благодарим за Твою милость. Мы благодарим, Боже, за милость Твою по отношению к каждому из нас. Да, Господи, по отношению к каждому из нас есть Твоя милость. Мы благодарим за милость по отношению к нашей поместной церкви. Господь, мы благодарим Тебя, что Твоя воля, чтобы люди спаслись и достигали познания истины. Чтобы люди спасались. И мы как церковь стоим в проломе. Как церковь мы стоим в проломе за людей, за спасение людей. Мы стоим в проломе за спасение людей. Мы стоим в проломе за возвращение отступников. Мы стоим в проломе за пробуждение верующих во имя Иисуса Христа. Мы стоим в проломе, чтобы нам самим гореть для Тебя, чтобы нам самим служить Тебе от сердца, чтобы нам самим, Боже, служить, Господь, Тебе, служить и быть по-настоящему теми, которые стремятся служить Тебе, теми, которые стремятся быть с Тобою, теми, которые просто зависят от Тебя во имя Иисуса Христа, во имя Иисуса. Во имя Иисуса. О, Боже, я молюсь об этом. Господь, мы молимся о пробуждении среди нас. Господь, дай каждому из нас пробудиться. Дай нам пробуждение. Дай нам пробуждение. Дай Твоей церкви пробуждение. Дай нам пробуждение, о Дух Святой. Мы молимся о пробуждении. Мы молимся, Боже, о действии Духа Святого. Мы молимся о действии даров Святого Духа. Мы молимся, Господь, чтобы плод Духа, он был явлен в нас. Чтобы плод Духа Святого, чтобы плод Духа плоди в наших делах. Но плод, который есть характер, который измененный характер, Боже, чтобы он приходил в нас во имя Иисуса Христа. Господь, пусть дары проявляются. Твои дары, дары Духа Святого. Дух Святой, работай с нами. Дух Святой, пусть народ он принимает. Он вас жаждет. Он вас жаждет. Он ревнует об этих дарах. Он ревнует о Тебе. Он ревнует о том, чтобы служить Богу в силе и в помазании, в чистоте и в святости, в послушании и в повиновении Твоему Слову. Спасибо Тебе, Господь. Благодарим Тебя и славим. Аллилуйя. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Навсегда страх из жизни ушел. Ты позвал меня, и я пошел. В руки Твои возношу в молитве я. Есть все причины, чтобы здесь стоять. Любовь Отца влечет меня. Мои глаза хотят видеть лишь Тебя. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог. Лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог. Лишь Ты, Бог. Новый день, он опять другой. Песню дал мне Дух Святой. Вновь голос Твой направляет каждый шаг. Где бы могла быть моя душа, если б Сын весь мир не спас? Знаю, теперь я всегда в Твоих руках. Скажи. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог. Лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог. Лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты.
Нужен мне лишь ты, нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог, нужен мне лишь ты, нужен лишь ты, лишь ты, нужен мне лишь ты, нужен лишь ты. Лишь ты, нужен мне, лишь ты, нужен мне, лишь ты. Твоя вселенная и все на земле твое. Твоя вселенная и все на земле твое. Скажи это. Твоя вселенная и все на земле твое. Твоя вселенная и все на земле твое. Твоя Отец. Твоя вселенная и все на земле твое. Твоя вселенная и все на земле твое. Отец, твоя Вселенная и все на земле твое. Твоя вселенная и все на земле твое. Alléluia. Благодарим Тебя, Иисус. Alléluia, nous te bénissons. Благодарим Тебя, Царь Царей. Nous te remercions, le roi des rois. Благодарим Тебя, Царь Царей. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, le roi des rois. Nous te remercions, Seigneur. Твоя вселенная, Господь. На самом деле, À toi tout l'univers. мы признаем Твое величие. Nous reconnaissons ta grandeur. Мы признаем, Боже, Твое могущество на этом месте. Nous reconnaissons ta puissance dans cet endroit. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Мы Seigneur. благословляем имя Твое. Nous bénissons ton nom. Мы благословляем друг друга. Nous nous bénissons les uns les autres. И, Господь Боже, да будет имя Твое прославлено среди нас во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Amen. Que ton nom soit glorifié parmi nous au nom du Seigneur, du Jésus-Christ, du Fils, du Saint-Esprit. Amen. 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 Слава Богу, дайте Богу большую Gloire à славу. Dieu. Applaudissons pour le Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Прославление большое вам спасибо. Un grand merci. Слава Богу. Gloire à Dieu. Можете присаживайтесь, пусть Бог вас Vous asseoir, s'il vous благословит. plaît, que le Seigneur vous bénisse. Я буду продолжать тему, которую мы уже начали, если вы буду его завершать. Je vais continuer le thème que nous avons déjà commencé. Je vais le terminer. И постараюсь каким-то образом его завершать. Je vais essayer un peu vraiment de le conclure aujourd'hui. Поэтому это будет шестая часть Voilà pourquoi ça sera la partie 6 в руках великого мастера. dans les mains du maître. И мы все понимаем, что когда мы говорим о мастере, мы говорим о нашем Боге, который производит определенную работу над каждым из нас. Nous comprenons quand nous parlons du maître, nous parlons de notre Dieu qui fait un travail dans chacun d'entre nous. И работа мастера не всегда понятна изделию. Souvent, le travail du maître, l'artiste qui va sortir ne comprend jamais qu'est-ce que lui fait. Но горшечник знает, куда он идет и что он намерен делать. Et le potier, il sait là où il va et qu'est-ce qu'il a planifié fabriquer. И в прошлый раз мы взяли пример Иосифа.
La fois passée, nous avons pris l'exemple de Joseph. Чтобы немножко понять, как бы вот грани Божьей работы в жизни конкретного человека. Pour comprendre le travail de Dieu d'un certain angle dans la vie d'une personne concrète. Амин. Амин. И пример, который мы взяли, это был Иосиф, и мы рассмотрели несколько нюансов, которые касаются именно Иосифа. Et l'exemple que nous avons pris, c'était l'exemple sur Joseph, et nous avons pu voir certaines nuances qui sont rattachées à la vie de Joseph. И я показал определенные вещи, которые как бы сильно на эти сильно не обращаем внимания, но они есть, они могли бы быть в жизни Иосифа. Et nous avons vu certaines choses que souvent on ne prête pas beaucoup plus d'attention. Ce sont des choses qui étaient dans la vie de Joseph. Вместе с этим я понимаю, что история Иосифа дана нам в Библии больше всего, чтобы показать, насколько человек проходит трудности и испытания и остается верным до конца. Et je comprends bien que l'histoire de Joseph nous a été donnée dans la Bible pour que nous comprenions comment une personne peut traverser des situations difficiles, demeurer fidèle et aller jusqu'à ce que le Seigneur a prévu pour lui. И сегодня мы продолжим эту историю. Et aujourd'hui, nous allons continuer cette histoire. Библия говорит нам, что Иосиф, он был продан в рабстве собственными братьями. Et la Bible déclare que Joseph a été vendu en esclavage par ses propres frères. Амин. Amen. И я могу себе только представить Иосифа, знаете, когда он увидит своих братьев издалека, и он к ним приближается, но оказывается, это просто начало трудностей в его жизни. Je vais essayer un peu de me représenter quand Joseph a vu ses frères de loin, quand il s'approchait de ses frères, alors que c'est seulement le début de ce qui va arriver. И взяли его, связали, мы знаем историю, что Рувим хотел спасти его, но, однако, в конце концов, они продали его, были там купцы, которые проезжали мимо. Et on l'a pris, on l'a enfermé, on l'a mis les cordes. Il y a Ruben qui voulait l'aider, l'aider. Il y avait les marchands qui passaient. Finalement, ils l'ont vendu. То есть, фактически, эти купцы спасли его. Et on peut dire que ces marchands l'ont sauvé. И Иосиф, когда был взят, он был продан в рабство, и он попал в доме Патифара, который был один из начальников в Египте. Et Joseph, quand il a été vendu, quand il est arrivé, il est tombé dans la maison de Potiphar, qui était un des responsables en Égypte. И Библия говорит нам, это 39 глава первой книги Библии. Et la Bible nous déclare dans Genèse, le chapitre 39, Первый стих написано здесь: Иосиф же был отведен, был в Египте и купил его из рук измаильтян, приведших его туда. Египтянин Патифар, царедворец фараонов, начальник телохранителей. И был Господь с Иосифом. Он был успешен в делах и жил в доме господина своего египтянина. Amen. Il est écrit dans le livre de Genèse, le chapitre 39, on fit descendre Joseph en Égypte, et Potiphar, officier de Pharaon, chef des gardes égyptiens, l'acheta des Émalites, qu'il y avait fait descendre. L'Éternel fut avec lui, et la prospérité l'accompagna. Il habita dans la maison de son maître, l'Égyptien. Amen. Amen. Итак, и в этой истории, конечно, многие вещи я просто пропускаю, но говорю, потому что мы эту историю знаем. Библия говорит, что Бог, Он был с Иосифом во всем, что Он там не делал. Dans cette histoire, il y a beaucoup de choses que je vais passer au travers parce que nous connaissons cette histoire, mais la Bible déclare que Dieu était avec Joseph. И все, к чему он не прикасался, Бог давал успех. Tout ce qu'il touchait, le Seigneur donnait le succès. Я хочу подчеркнуть, что Бог не вернулся к Иосифу. Je ne veux pas souligner, je veux souligner que Dieu n'est pas retourné à Joseph. Он был с Иосифом. Il était avec Joseph. Он был с ним и когда он был с отцом. Il était avec lui-même quand il était avec son père. Он был с ним и когда его бросили в яму. Il était avec lui quand on l'a jeté dans la fosse. Он был с ним, когда его продавали. Il était avec lui quand on l'a vendu. Когда покупали. Quand on l'a acheté. И когда он трудился. Et quand il travaillait. Амин. Amen. Это времена для нас очень сложно понять, как это Бог был с ним, если он такой прошел, где был Бог. Souvent, il est difficile pour nous de comprendre comment Dieu était avec lui alors qu'il a passé tous ces moments difficiles. Но Библия говорит, что Бог, он был с Иосифом. La Bible déclare que Dieu était avec Joseph.
Amen. Amen. Значит, даже когда мы проходим трудности, Ça veut dire que même quand nous traversons des difficultés, или же, скажу по-другому, наличие трудностей в твоей жизни означает отсутствие Бога. je dirais encore d'une autre manière, la présence des difficultés dans ta vie ne veut pas dire que Dieu n'existe pas ou bien n'est pas là. Нет. Non, Бог может быть с нами и при трудностях. le Seigneur peut être avec nous-mêmes dans des moments И difficiles. чаще всего так и бывает. Et souvent, c'est comme ça que ça arrive. Амин. Amen. Поэтому Иосиф, он был успешен. Voilà pourquoi Joseph était celui qui avait du И succès. его хозяин ничего не знал, кроме хлеба. Другими словами, он все отдал Иосифу. Все. Son propriétaire ne connaissait rien sauf le pain qu'il mangeait. Ça veut dire qu'il a remis tout dans les mains de Joseph. Amen. Amen. Он все отдал Иосифу. Il a donné tout aux mains de Joseph. Вот здесь я хочу немножко подчеркнуть одну вещь. Et ici, je vais souligner une chose. Иосиф был успешным. Joseph était celui qui avait du succès. Хозяин отдал ему все. Le propriétaire lui a tout remis, donné Все. tout. Но это было не все хозяин ему отдал. Mais ce n'est pas tout qu'on lui a donné. Хозяин ему дал все. Le propriétaire lui a donné tout. Но не все он ему отдал. En même temps, il n'a pas donné tout. Он не отдал жену свою. Il ne lui a pas donné sa femme. То есть самого себя. Il n'a pas donné lui-même. Он дал ему все, кроме жены. Il a donné tout sauf sa femme. И получилось так, что жена полюбила Иосифа. Il s'est fait que la femme a aimé Joseph. Но я хочу подчеркнуть стих 6 здесь написано. Et je vais souligner le verset 6. Il est écrit. И оставил Патифар все, что имел в руках Иосифа, и не знал при нем ничего, кроме хлеба, который он ел. Иосиф же был красив станом и красив лицом. Il abandonna aux mains de Joseph tout ce qui lui appartenait. Il n'avait avec lui d'autre soin que celui de prendre sa nourriture. Or, Joseph était beau de taille et beau de figure. И седьмой, и обратила взоры на Иосифа жена господина его, и сказала: спи со мной. Après ces choses, il arriva que la femme de son maître porta les yeux sur Joseph et dit, couche avec moi. Знаете, тут есть одно половину предложения, которое могли бы, если бы ее убрали, ничего бы, по идее, не поменялось бы. Vous savez, ici, il y a une partie, la moitié de la phrase, si on avait enlevé, on n'aurait pas pu comprendre. Ничего бы, возможно, не поменялось бы. Peut-être il n'y a rien il n'y a pas eu de changement. Я это заметил сейчас, когда я всегда готовлюсь, даже когда минуту, если я еще готовлюсь, вот, прежде чем выйти. Je l'ai remarqué, là même, vous savez, avant de sortir, je prépare toujours. 5 стих. Le verset 5, 6 стих. le verset 6. И все вот. Он не знал ничего при нем, кроме хлеба, который он ел. И тут потом говорят, Иосиф же был красив станом и красив лицом. Ici, on dit qu'il ne connaissait rien sauf la nourriture qu'il prenait et que Joseph était beau de taille et beau de figure. И потом там написано о жене. Et par la suite, on écrivait sur la femme. Знаете, я хочу подчеркнуть одну вещь очень важную. Je vais souligner une chose très importante. То, что Иосиф, он был красивым лицом и станом всем, то есть это какой-то, скажем, какой-то плюс, какое-то преимущество в его жизни. Ce qui était que Joseph était beau de taille et beau de figure, c'était quelque chose qui lui avantageait dans la vie. Но мы должны понимать одно. Nous devons comprendre une chose. Иногда причинами наших падений могут быть то, что у нас лучше всего. Et souvent, la raison de ce qui fait que nous tombons, c'est ce que nous avions dans nos vies. То, что у нас лучше всего. Ce qui est meilleur en nous. Иосиф был красивым. Joseph était beau. Из-за его красоты, De sa beauté, поймите правильно, comprenez très bien. потому что почему поставили это здесь, чтобы подчеркнуть, была причина, почему жена Патифара обратила лицо. То есть сначала писали, он работал, потом раз он был красивым, таким, и жена Патифара обратила внимание. То есть вот его красота послужила тем, что привлекла внимание, конечно, не с хорошей стороны, жены господина. Ici, tout est beaucoup expliqué, mais on a bien souligné à la fin qu'il était beau. Et sa beauté, c'est ce qui a attiré la femme de Potiphar du fait qu'il était beau. Мы должны быть очень внимательны к нашим победам или к нашим, как скажем, с нашими, положительными, или хорошими сторонами, которые у нас есть. Nous devons faire très attention à nos victoires ou bien aux côtés positifs que nous avions. Иногда дьявол захочет именно там бить, то есть там, где
хорошо тебе, казалось бы, тут, то есть, там он и может бить. То есть мы всегда думаем, что там, где плохо, там он и зайдет. Нет. Parfois, le diable vient frapper là où ça va très bien chez toi. Et nous pensons toujours qu'il vient frapper quand ça ne va pas. Маленькое отступление. Je vais sortir un tout petit peu. Если мы вспомним Авесалома, Et si on se rappelle d'Absalom, Библия говорит нам, что он был самым, то есть его волосы были самые-самые красивые в Израиле. То есть там написано, сколько это весило, там то есть, красивейшие волосы. la Bible déclare qu'Absalom avait la meilleure chevelure en Israël. Даже мои, ничего не Même знает. mes cheveux, ça n'a absolument rien à voir avec sa Мои chevelure. надо сильно искать. Il faut vraiment chercher mes Я cheveux. за Адриана молчу. Je sais qu'Adrien ne parle pas. У него что-то есть. Il a au moins quelque chose, mais moi je n'ai absolument rien. То есть мы, если нас с тобой поставить вместе и Авесалом, мы его убьем сразу. Si on nous met ensemble avec toi et on met à côté Absalom, nous allons le tuer complètement. Написано, что у него были такие волосы. Но смотрите, а как он был убит, Авесалом? On a dit qu'il avait une grande chevelure. Et c'est un peu Он pourquoi on запутался l'a tué. волосами своими, когда он бежал. Mais il était contourné par rapport à ses cheveux quand on l'a tué. То есть вот то, что было ему преимущество, которое отличает от всего народа, от всех людей, это было плюс в его жизни, это запутало его опять. Он умер, потому что волосы запутались, потому что смогли догнать его и убить. Et ce qui arrivait, que ce qui était un plus dans sa vie, qui était un avantage par rapport à d'autres personnes, sa chevelure, c'est ça qui a fait qu'on puisse le tuer. Поэтому мы должны быть внимательны. Parce qu'on doit faire très attention. Те вещи, которые положительные, иногда человек, он богатый, его богатство может даже послужить тому, что он начинает больше попадать на богатство и уйти. Souvent, il arrive que les choses qui sont positives dans notre vie, tu peux avoir la richesse, il peut arriver que cette richesse peut faire de cette sorte que ça va commencer à t'amener des problèmes. Я сказал, может, я не говорю, что обязательно. Я J'ai говорю, pas dit может. obligatoirement, j'ai dit ça peut. Амин. Аминь. Итак, это просто такое маленькое отступление. Это Много just, всего есть, sortir. некоторые Il y я a beaucoup de показываю, choses. некоторые я как-нибудь другой раз. Il y a d'autres Хорошо. choses de monde, il y a d'autres choses de montrer prochainement. И жена Патифара обратила внимание на Иосифа. Et la femme de Potiphar attira son attention à Joseph. Знаете, есть вещи, которые ты не можешь избежать. Il y a des choses que tu ne peux pas fuir. Есть вещи, которые ты не контролируешь. Il y a des choses que tu ne peux pas contrôler. Иосиф не мог контролировать, что он понравится ей. Le Joseph ne peut pas contrôler le fait que commençait à plaire à la femme de Но Potiphar. он мог контролировать свое сердце. Mais il pouvait contrôler son cœur. Аминь. Amen. Иосиф мог контролировать свою часть, то есть свое сердце. Он мог. Но то, что он понравился ей, он это не может контролировать. Joseph pouvait contrôler son corps, sa partie, mais sur le fait que lui il plaisait à la femme de Potiphar, il ne pouvait pas le contrôler. Точно так же в нашей жизни. C'est la même chose dans nos vies. Искушения и так далее. Il peut y avoir qu'il y a des tentations. Есть вещи, которые ты контролируешь. Il y a des choses que toi tu contrôles. Есть вещи, которые ты не можешь никак контролировать. Они придут, они будут атаковать, они будут питаться. Il y a des choses que tu ne peux pas contrôler, ça va arriver, ils vont les attaquer. Но ты Mais toi, имеешь последнее слово. tu as le dernier mot. Аминь. Amen. И Иосиф говорит, как я сделаю это великое зло, я с тобой спать не буду, ничего иметь не буду, общество с тобой. Il dit, Joseph dit, comment je peux faire ce qui n'est pas bon là? Je ne veux pas dormir avec toi. И он говорит, великое зло пред Богом. Il va dire que je peux le faire devant le Seigneur. Это стих 9, можем выставить. C'est le То verset есть, 9. понимаете, он даже не говорит о том, что я сделаю зло перед хозяином, да, или то есть перед Богом, потому что он понимал, что Бог видит больше, чем даже муж может видеть. Il dit pas que je veux faire le grand mal devant ton mari, mais il a dit plutôt, je veux faire ce grand mal devant Dieu parce qu'il comprenait que Dieu voyait plus que le mari. И Бог видел все, что могло произойти, все детали, все нюансы. Et Dieu pouvait voir tous les détails, tout ce qui allait se passer. Не потому что он не уважал хозяина. C'est pas parce qu'il ne respectait pas son Наоборот, он propriétaire. уважал хозяина, и то, что ему было сказано, он поднял это до высшего авторитета, то есть перед Богом он ходит теперь. Bien sûr qu'il respectait son propriétaire, mais tout ce qui lui avait été dit par la femme, il a soulevé à l'autorité de Dieu. Поэтому грех, который мы совершаем, Voilà pourquoi le péché que nous commettons, и когда мы говорим, что мы ходим перед Богом, et quand nous disons que nous marchons devant le Seigneur, если у нас будет именно такое отношение, что я хожу перед Богом, et si nous allons avoir la même relation que je marche devant le Seigneur, то многие вещи мы не будем допускать себе, потому что мы будем понимать, что на самом деле я хожу перед Ним. il y aura beaucoup de choses que nous n'allons pas nous permettre parce que nous allons comprendre que nous marchons devant le Seigneur. Что даже если кто-то не видит, муж не видит, жена не видит, там братья не видят, сестры не видят, но он-то видит, а я-то хожу перед Ним. Même si la femme et l'homme ne voient pas, les frères ne voient pas, mais je marche devant le Seigneur.
Amen. Amen. Ita zlo ya ita jilat nebudu. Il dit c'est un mal, moi je ne veux pas le faire. Ismariti, Patifar napisana sho on adal sio vuruke Yosef. Regardez, il est écrit, Potiphar, il est écrit qu'il a donné tout entre les mains de Joseph, No kromie jeni. sauf sa femme. Знаете, никогда Vous saviez, jamais свобода не будет без рамок. la liberté sera sans les limites. Вот. Иногда мы, христиане, мы думаем, что наша свобода, мы свободны, да, мы свободны, но в рамках того слова, которое Бог нам дал. Vous savez, nous les chrétiens, on se dit souvent nous sommes libres. Oui, nous sommes libres, mais c'est par rapport aux limites que la parole de Dieu nous le permet. Потому что когда нет рамок в свободе, это происходит, это бывает анархия. Parce que quand il n'y a pas de limite dans la liberté, ça devient l'anarchie. Поэтому свобода, как, допустим, ты куда-то уходишь, говоришь детям, вы свободны только потому, что вы только играете в квартиры, на улицу не выходим. Они свободны в рамках квартиры. C'est comme quand vous sortez, vous dites aux enfants, vous êtes libres de jouer, mais vous jouez seulement dans la maison, dans l'appartement. Donc ils sont libres dans les limites de l'appartement. Amen. Amen. И поэтому мы тоже должны понимать это. Voilà pourquoi nous devons le comprendre. И если люди даже в церкви, знаете, мы свободны, это церковь свободна, да, но всегда, если ты находишь такую свободу, где ты настолько свободная, что на тебя нету никаких как сказать, запретов, ты сам себя обманываешь, это не свобода, Vous savez, это анархия. Vous savez, à l'église, on parle de liberté, on parle de liberté. Mais si tu te retrouves dans une telle liberté qui n'a pas de limite, qui n'a pas de interdictions, ça s'appelle une anarchie. Что тебе вообще никто не может сказать, никто тебе не указывает, никто не, то есть не все. Это анархия, это не свобода. В Божьей свободе есть рамки. Et si que personne ne peut te dire un mot, ça c'est plus la liberté, c'est l'anarchie. Dans la liberté de Dieu, il y a toujours des limites. Amen. Amen. Ладно, хорошо, идем дальше. Voilà, on continue. И Иосиф Joseph, отказался. il a refusé. И написано там, что она часто, питалась всяческими путями, и так, Иосиф стоял твердо. Et il est écrit qu'elle a essayé plusieurs fois de différentes manières, mais Joseph est resté sur sa position. Как, знаешь, возможность для которой были, о, какая возможность прекрасная. Pour que d'autres personnes pouvaient dire, oh, voilà une bonne opportunité. Я буду с ней, значит, мне еще гарантированно, еще, знаете, карьерная лестница, карьерная лестница, да? Карьерная лестница. Et je serai avec elle, ça sera la garantie pour l'échelle de la carrière. Я буду подниматься. Je vais grimper dans l'échelon. Потому что человеку всегда свойственно искать запретного. Parce que souvent, la personne recherche ce qui est interdit. А ему запретили жену. Et lui, on lui a interdit sa femme. Обычно есть такая тенденция. Вот, любому человеку скажите, мы все верующие, братья и сестры, все у нас хорошо, только в эту комнату вообще мы не открываем, мы туда не заходим. Всегда будет вопрос, а что там есть в этой комнате? Vous savez, nous sommes toutes des personnes. Si on dit ici que, frères et sœurs, nous sommes à l'église, la porte là c'est fermée, vous avez la liberté, mais que personne n'aille là-bas. Tu vas te poser la question, qu'est-ce qu'il y a là-bas? Мы будем проходить сюда, иногда, Et nous viendrons toujours иногда, pour знаете, как d'écouter, смотреть, de иногда. regarder. Но человек такой. Mais la personne, elle est comme ça. Но Иосиф, он знал твердо, что он ходил Joseph перед Богом. connaissait qu'il marchait devant le Seigneur. И был день, когда он трудился нормально, Il y avait un jour qu'il travaillait comme d'habitude. и жена опять бесы все проявили, все, что есть, давайте прямо сейчас. Иосиф говорит, La femme est venue, elle a dit, voilà qu'on va rester ensemble avec toi. Joseph a dit non. и Иосиф убежал. Et Joseph a fui. Убегая, она схватила и оставила одежду. Et quand tu fouillais, la femme a attrapé l'habit et il a laissé ses habits. И он ушел так. Et il est parti comme ça. Как об этом говорили, наверное, во вторник, что на самом деле все грехи мы должны противостоять, кроме блуда. Comme je l'ai dit, je crois le mardi, tous les péchés nous devons nous devons résister, mais sauf le péché avec la femme, qu'il faut fuir. Надо убегать от блуда, то есть нужно убежать, то есть не нужно стоять молиться, я процветаю во имя Иисуса Христа. Мы о таком слышали, когда люди молились, потом не поняли, как они уже были в процессе. Et il faut fuir comme il dit dans la Bible, parce que si tu ne fuis pas, tu ne vas pas comprendre comment tu te retrouves. Он даже не поймет, как так, я же молился, да.
Il ne va pas comprendre. Mais Da comment maliza. j'ai prié? Mais comment? Tu as tellement prié. Нужно убегать от блуда. Нужно Il faut бежать fuir. от. Il faut fuir de l'impudicité. Библия говорит, то есть просто бегайте блуда. Просто надо бежать от. Все. La Молиться не Bible надо, dit, il faut поститься fuir не de надо, там l'impudicité. что Господь, Он изменится, она изменится. Не надо. Ноги и... Il faut fuir de l'impudicité, prendre les pieds et enfuir. Амин. Амин. И самое интересное, знаешь как? Когда он убежал, он же был евреем на самом деле, да? Ce qui est important, quand il a fui, il était juif, non? Смотрите, стих Regarde. 14. On regarde le verset 14. И эта женщина потом говорит, жена Патифара. Et cette femme parle maintenant, la femme de Potiphar. Вторая часть этого стиха написана. Он привел к нам еврея La deuxième partie dit, ругаться нами. il nous a amené un hébreu pour se jouer de nous. 17 стих. Le verset 17. Когда он об этом говорил мужу, Alors elle lui parla ainsi. когда она говорила мужу своему теперь, Quand elle parlait à son mari, говорит, раб еврей, elle disait, l'esclave hébreu которого ты привел и так далее. que tu as amené, Знаете, до тех пор, пока ты делаешь то, что людям нравится, они тебе не напомнят о твоем прошлом. vous savez, jusqu'à ce que tu fasses tout ce qui est bon que les gens aiment, ils ne vont jamais te rappeler ton passé. Они не напомнят тебе, что ты раб. Ils ne vont pas te rappeler que tu es un esclave. Пока ты угождаешь всем, что как только будешь не по их, Tant que tu fais tout ce qu'ils veulent, тогда ты вспомнишь, какого цвет кожи, et si jamais tu ne fais pas ce qu'ils veulent, ils vont se rappeler quelle est la couleur de ta peau. как у тебя нет волос, Comme tu n'as pas les cheveux, как у тебя есть волосы, comme tu as les cheveux, вообще твои ноги не такие были. et que tes jambes, ce n'est pas comme ça que ça devait être, Нету ничего нового под солнцем. il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Тот же еврей, который оказывает, что, извини, почему, дорогая, ты полюбила раба? C'est le même hébreu, mais excuse-moi, ma chérie, pourquoi tu as aimé un esclave? Почему ты влюбилась в него? Он же раб, ну, и раб еврей. И для египтян, поймите одно, для египтян евреи это как были собаки, ну, знаете, то есть, вот, чтобы понять правильно, это не, нижний сорт, и еще раб, просто... Vous savez, pour les Égyptiens, les Juifs, l'hébreu était vraiment un esclave. C'est vraiment, c'était comme un chien. И тут она пересказывает. Et ici, elle est en train de raconter. Сначала людям, что вот еврей, который, и потом, когда муж приходит, этот раб, который ты, то есть, оказывается, он был рабом. Ты не знал об этом, что он раб? Как ты Là, влюбилась? quand elle parlait à des gens, elle disait c'est l'esclave qu'on a mené. Quand c'est son mari, elle a dit c'est l'esclave. Mais tu ne savais pas que c'était un esclave? Поэтому многим вещам в жизни не удивляйтесь. Voilà pourquoi il y a beaucoup de choses dans la vie. Ne soyez pas étonnés de cela. И не, как сказать, не обманывайтесь так же. Et ne vous mentez pas non plus. Если ты пастор, ты служитель, Si tu es le pasteur, ты служитель, tu es un serviteur, и ты служишь, проповедуешь, что делаешь в церкви и так далее, tu sers, tu amènes les sermons, la prédication. ты должен понимать одно. Tu dois comprendre une chose. Любят On aime, не тебя, а твое помазание. c'est pas toi qu'on aime, c'est plutôt ton onction. Конечно, это может расти того, что человек потом и тебя будет любить как личность, просто как, ну, как хорошего человека. Но изначально ты не должен терять это из виду. Любят того помазания, который у тебя. Если бы год назад вы встретились на улице, она или он бы на тебя даже не смотрел бы. Vous savez, quand tu es serviteur, les gens aiment l'onction qui est sur toi. Toi, tu dois le comprendre, tu ne dois pas l'oublier. Parce que si tu avais rencontré la même personne une année de cela, la personne n'aurait même pas regardé de ton côté. Написано в книге «Песни песней». Il est écrit dans le livre, Написано там, что il est écrit, из-за благовония твои, поэтому девицы любят тебя. à cause de ton huile, voilà pourquoi les vierges t'aiment. Ты можешь думать, что из-за тебя. Это из-за масла, которое на тебя, из-за помазания, которое на тебе. Поэтому девицы любят тебя. Но не потому, что ты такой классный человек, как красивый. Нет. Не обманывайся как служитель. Не обманывайся даже на работе, иногда секретарь, найдет только работу, и начальник уже, привет. Ты не обманывай, просто ты хорошо, насколько хорошо работаешь, поэтому он тебя ценит за эту работу, но не повышай это выше.
Vous savez, on t'aime, on t'apprécie comme ça de ton onction, même que ce soit au travail, même si ta secrétaire t'apprécie, ce n'est pas parce que tu es beau ou bien tu es belle, c'est parce que tu fais un bon travail par rapport à ton travail. Конечно, yani конечно люди потом могут тебя ну как я могу сказать, но прежде всего они любят тебя из-за благовония, из-за помазания. Вы любите те, которые да, ну, те, которые меня любят, да, грубо скажем так. Извините, прежде всего, не потому что, если мы с вами 3 года встретились на улице, вы прошли мимо, не смотрели бы. Просто то помазание, которое есть, когда Бог дает, когда я служу. Именно это помазание вы любите. И потом это будет ошибка для меня думать, что человек не любит, как любовь такое, как от сердца. Это Божья любовь, которая любит то помазание, которое есть на мне. И все, точка. Vous savez, en tant que serviteur, les gens bien sûr peuvent t'aimer par la suite, mais je dois reconnaître qu'on aime la personne par rapport à l'onction qu'il en a sur lui. Si on s'est rencontré avec vous 3 ans de cela, vous n'aurez pas pu peut-être regarder de mon côté. Donc je dois mettre ça en tête pour comprendre que si vous m'aimez, c'est par rapport à l'amour de Dieu qui est dans votre cœur et que vous aimez l'onction qui est sur moi. Et ça serait une erreur. Aimer cela, ou bien remarquer cela, et ne mettre pas un frein. Oh, voilà mon chef au travail. C'est vraiment un ange. Il est vraiment bon. Ты просто, на самом деле, ты полюбил, как он работает, да, его профессиональная сторона, да, как он обходителен, потому что нужно работать, он создает какую-то атмосферу хорошую, но не путайся, не доведи это до, сквозь пройти до него, не надо это делать. Tu as aimé ton chef, c'est pas par rapport à sa manière professionnelle, comment il parle avec toi. Mais ne rentre pas aller jusqu'à chez lui. On ne va pas rentrer dans ça. Столько уроков, мы можем продолжать и продолжать. Vous savez, il y a tellement de leçons, on peut continuer et continuer. Уроков много. Il y a beaucoup de leçons. Но я не говорю, je ne dis pas что тебя не могут любить. Qu'on ne peut pas te tuer, on ne peut pas t'aimer normalement. Я это не говорю. Je ne dis pas cela. Я говорю, je dis, что прежде всего, когда так возникает, это из-за помазания твое, из-за твоего умения, из-за профессионализм, который ты настолько просто это начинает ценить. И когда люди потом, мы забываемся, мы граница очень тонкая вот тут. Vous savez, souvent, les gens vont t'aimer par rapport à ton onction, de ton professionnalisme, de la manière dont tu fais les choses. La frontière, elle est tellement mince, les limites, nous devons le comprendre. Когда, допустим, если человек начальник, et quand une personne, c'est un chef au travail, начальник, секретарь, смотрит, как начальник работает, он, знаете, что ты видишь постоянно, тогда, то есть, она уже понимает, когда ему нужно кофе дать. Vous savez, quand on travaille secrétaire et on a un chef, tellement qu'ils travaillent ensemble, elle sait déjà quand il faut lui donner le café. Она уже знает, что сейчас так, наверное, ему кофе. Александр Иванович, пожалуйста, это ваше кофе готово. И он, Александр Иванович сидит, думает, вот мне, вот жизнь, а эта жена вообще ничего не видит. Et là au travail, la secrétaire comprend que son chef a besoin du café. Elle apporte le café. Elle dit, Alexandre Ivanovitch, voici le café. Là, le chef s'assoit et dit, voilà, c'est pas la femme que j'ai à la maison. Elle me comprend. Je n'ai même pas pensé, elle sait déjà de quoi j'ai besoin. Il n'y a rien dans la tête. Ладно. On sort de là. Ты прошла, и начальник, как ты хорошо выглядишь. Красивый костюм, тебе хорошо идет. А муж, я вышел, точно как танк прошла, и все. Он даже ничего, наверное, перед ним танк прошел, и все. Он даже ничего не заметил, ничего не сказал. Наверное, одни гусеницы танка прошли, да, он даже ничего не сказал. А тут начальник просто увидел, как красиво тебе, молодец, красиво вообще. Là, vous venez au travail, le chef, le directeur vous voit, il dit, mais vous êtes bien habillé là. Là, tu dis, moi, mon mari à la maison, il ne m'a même pas regardé. Il est passé comme un tank. Словно я танк, он заметил, ничего хорошего, гусеница, что тут. Il dit, moi, je suis tank, il n'a rien remarqué, il est passé. Non. Церковь. Пастор Приск. Амин. Amen. Тут можно, ладно, хорошо, прыгаем. On continue. Итак, взяли его. Et voilà, on l'a pris.
начальник взял и в тюрьму его. Et son propriétaire l'a pris et l'a mis en prison. Даже не обговорился, даже не уточнил, даже ничего, просто поверил жене. Даже если ты любишь, ты можешь так любить слепо. Всегда уточняй факты. Il n'a même pas essayé de comprendre les choses. Même si tu aimes, il ne faut jamais aimer de façon aveugle. Il faut toujours essayer d'aller voir les détails pour comprendre qu'est-ce Что qui s'est passé. случилось? Qu'est-ce qui s'est passé? Он только от жены услышал, Il a seulement entendu ce qu'a dit, rapporté la femme. потому что это уровень доверия, который у него был. Он не мог такой себе даже вообразить. Потому что насколько он доверял, и такой, и тем больше у него были факты, вот одежда. Et c'était tellement un grand niveau de confiance, tellement qu'il avait confiance à sa femme. Et quand il a juste vu les habits qui étaient la confirmation, И опять тут одежда. il a encore les habits. Опять здесь одежда. Il a encore ici, on parle des habits. Здесь одежда. Vous savez, les habits, Одежда играли большую роль в жизни Якова. vous savez, les habits ont joué un grand rôle dans la vie de Jacob. Одежда много роль играли. Les habits ont joué beaucoup, un grand rôle. Иосифа и Яков, в это семейство. Одежда всегда играла большую роль. Dans la lignée familiale de Jacques, de Joseph également. Хорошо, я туда не пойду, ладно. Je vais parler dans cette direction. И посадили Иосифа в тюрьму. Et on a mis Joseph en prison. Я просто хочу заметить, Je voulais juste faire remarquer, что даже в это время, когда он плохого ничего не сделал, même dans ces moments quand il n'a rien fait de mal, и взяли его, on l'a pris, посадили в тюрьму, on l'a mis en prison. Бог продолжал быть с ним. Dieu continuait à être avec lui. Хорошо, если в прошлом, Господи Божий, я там, ну, в кавычках, там, ну, свои сны рассказывал, да, ну, вот, я там как бы эту одежду уже перед братьями там, как просто пока постоянно выпендривал с этой одеждой. Хорошо, ну здесь-то я-то ничего не сделал. Mais Seigneur, si par le passé, j'étais en train de raconter mes songes, je montrais mes habits, mon ami, ma tunique à mes frères qui m'ont fait du mal, mais ici, qu'est-ce que j'ai fait? Здесь-то я, ну, вообще, ну, там я могу допустить, я там какие-то ошибки сделал по молодости, хорошо. А здесь, ну, что плохого я сделал? Là-bas, je peux comprendre, j'ai fait des erreurs, peut-être les erreurs de jeunesse, mais ici, qu'est-ce que j'ai fait de mal? Не всегда, C'est pas souvent, не всегда то, что мы делаем, да, в послушании Богу, сразу приносит благословение нам, как нам хотелось бы. ce que nous faisons parce que le Seigneur nous a demandé de le faire, ne nous amène pas directement une bénédiction. Иногда это даже усложняет нашу жизнь. Parfois, ça complique même notre vie pour un certain temps. И если мы не тверды, мы можем говорить стоп. Et si nous ne sommes pas demeurés sur cette position, nous allons dire stop. Бог, я не понял, ну как вроде как я отказался, чтобы быть послушанием тебе, но почему ты допустил это до такого уровня? Ты же мог это остановить, эта одежда, она исчезла бы, или каким-то образом, или ну, муж сказал бы, ладно, я его прощаю, или как, ну почему ты довел прямо, чтобы я в тюрьму был? Mais Seigneur, tu sais que j'ai agi parce que c'est en écoutant ta parole. Mais pourquoi tu as permis d'aller jusqu'à ce moment-là? Cet habit pouvait disparaître, pourquoi ça a permis que ça arrive juste à ce que son mari puisse l'avoir? Мы должны понимать одно, что когда мы доверяемся Богу, когда мы уповаем на Бога, даже трудные ситуации, даже очень сложные ситуации, независимо какие бы они были, если мы остаемся с Ним, они могут быть нам послужить ко благу в будущем. Vous savez, même quand nous servons le Seigneur, même des situations difficiles, des situations très très difficiles, si nous demeurons fidèles, ces situations peuvent servir pour nous bénir. Amen. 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 И Иосиф оказался в тюрьме. Joseph s'est retrouvé en prison. И тот дар, который в нем был, именно за сны, Le don qu'il avait pour les видеть сны songes, и так далее, pour voir les songes, знаете, вот сейчас дар теперь развивается. maintenant ce don se développe. Дары развиваются. Les dons se développent. Раньше он видел сны, Avant, il voyait les songes. возможно, он не понимал их толкования, возможно. Peut-être il ne comprenait pas la signification. Но теперь, есть люди, которые там с ним живут в тюрьме, которые имеют сны, теперь Бог дает ему теперь истолковать сны. Maintenant, il y a des gens qui sont avec lui dans la prison et qui ont des songes. Maintenant, Dieu lui donne la signification de ces songes. То есть, видите, как дар, он, ну, как, не то, что расширяется, но он
ну как, обогащается, так скажем, с разных сторон. Vous voyez comment le don s'enrichit de différents côtés. Раньше он видел, Avant, il voyait les songes. теперь он уже истолковывает. Maintenant, il commence à donner les significations. И там было два человека, не только два. И там в тюрьме, когда он пришел, написано там, что начальник тюрьмы, настолько Иосиф был, просто Бог был с ним, что он и начальник тюрьмы тоже все отдал в его руки. Говорит, ты тут уже теперь хозяин тюрьмы. Vous savez, quand il est arrivé en prison, tellement que le Seigneur était avec Joseph, même le chef de la prison lui a donné tout. Il a dit, bon, toi maintenant, c'est toi qui deviens le chef ici. Я хочу вернуть себе чуть-чуть, когда его продали. Je vais revenir pour mentionner quand on lui avait vendu. Одна мысль мне пришла. J'ai eu une idée qui m'est revenue. Взяли Иосифа, бросили в ров. On a pris Joseph, on l'a jeté dans la fosse. Потом продали его. Après, on l'a vendu. Потом он попал в тюрьму. Après, il s'est retrouvé en prison. Вот. Смотрите внимательно. Regardez de façon attentive. Когда он был в ров, Quand il était dans la fosse, во рве там, он фактически он понимает, что смерть. Он понимает, это смерть. Туда нет воды. Это было ближе, там где была вода. Когда летом вода высекала, и все, то есть там умрешь. il comprenait que dans la fosse, il allait mourir parce qu'il n'y avait pas l'eau. En fait, c'est une fosse qui avait l'eau. Quand c'est l'été, après la saison, il n'y a plus d'eau. Donc, c'est là-bas qu'on l'avait jeté. Потом его продали. Après, on l'a vendu. Знаешь, как иногда, когда тебя Бог выводит Parfois, quand Dieu te fait sortir из очень трудной ситуации, d'une situation très difficile, нам хотелось бы, on voulait bien чтобы вот отсюда Бог меня вывел, que le Seigneur m'a fait sortir d'ici и чтобы я сразу тут стал. et que je devienne directement à cet endroit. Но, знаете, ты должен понимать и научиться благодарить Бога Tu dois comprendre, apprendre à remercier le за Seigneur то, что тебя продали в рабстве. du fait qu'on t'a vendu en esclavage. Потому что продав тебя в рабстве, Parce que le fait qu'on t'a vendu en esclavage, это дает тебе надежду, что ты остаешься жив. ça te donne la confiance que tu vas demeurer vivant. То есть ты будешь в рабстве, Toi, tu es dans l'esclave, en но ты esclavage, жив. mais tu vis. Здесь ты умер, ты понимаешь, что тут это смерть. Dans la fosse, tu comprenais que tu allais mourir. А здесь тебя продали в рабстве, Ici, on t'a vendu en esclavagisme, но ты понимаешь, что я буду жив. mais tu comprends que je vais vivre. Научись благодарить Бога, Tu dois apprendre à remercier Dieu когда Он тебя из ямы уже вытащил. quand il t'a fait sortir déjà de la fosse. Но ты еще не одел одежду второго человека в Египте. Еще не Mais одел одежду. tu n'as pas encore mis l'habit de la deuxième personnalité Но en Égypte. благодари за то, что тебя продали в рабстве. Mais remercie du fait qu'on t'a vendu en esclavagisme. Потому что ты остаешься жив. Parce que tu vas demeurer vivant. Amen. Amen. Мы верующие, мы не ценим это. Nous, chrétiens, nous n'apportons pas une valeur là-dessus. Мы это не замечаем иногда. Nous ne remarquons pas souvent cela. Послушай, Écoute-moi. возможно, в твоей ситуации, Peut-être que dans ta то, situation, что ты проходишь, ce qu'au travers du quoi и tu то, passes, что ты прошла или я прошел, ce qu'au travers duquel je suis passé, mais toi tu es passé, возможно, peut-être que ты был в яме, tu étais dans la fosse, ты бы умер там, peut-être tu aurais bien ты бы mouru умерла là-bas, там. peut-être pouvais mourir Но là-bas, ты сейчас понимаешь, mais maintenant tu comprends ты уже не умрешь там. que tu ne vas plus mourir dans la fosse, Но ты попадешь в другую ситуацию. mais tu es tombé encore dans une autre situation. Но посмотри из двух. Тут ты выживешь, там ты умрешь. Mais regarde de ces deux situations, ici tu es vivant ou vivante, mais là-bas tu pourrais mourir. Здесь надежда есть. Ça veut dire qu'il y a un espoir. Цени сейчас то, что ты в рабстве. Tu dois apporter la valeur, le fait que tu es en ce moment en esclavagisme. Потому что, будучи в рабстве, у тебя есть надежда, ты еще живешь, и ты что можешь меняться. Parce qu'en tant qu'esclave, tu as encore l'espoir, tu es encore vivant. Там ты бы умер. Là-bas, tu aurais pu mourir. Я не знаю, вы поняли эту мысль или нет, Je ne sais но pas si vous avez compris хорошо. cette idée. Поэтому он в рабстве, и Voilà. он в тюрьме теперь. Voilà pourquoi de l'esclavagisme, il est maintenant en prison. Но в тюрьме он начальник тюрьмы En стал. prison, il est devenu le chef de la prison. И у двоих там были сны, и он истолковывает, в его истолковании один должен был повешен, а другой как бы поднимут, вернут на прежнюю должность, которая была у него. Et dans la prison, il y avait deux personnes qui avaient des songes. Un, on devrait le tuer, on devait les tuer. L'autre devait être remis dans ses fonctions.
I take slučilo se. Et c'est comme ça ça s'est passé. I kada ti ukadiri onim slovo kako na slaves, no, знаете, будете там, ну, если вдруг что, ну, вспомните обо мне, я же здесь, как-то вот. Et quand ces deux-là sortaient de la prison, il leur a dit, mais n'oubliez pas s'il y a quoi que ce soit, vous savez que je suis toujours ici en prison. Я представляю себе его радость, Et j'essaie un peu de m'imaginer sa joie. когда он услышал, что именно так случилось, как он им предсказал. Et quand il a entendu que les choses se sont passées telles qu'il leur a donné la signification. Он думал, Il a yes, dit, yes. точно, знаете, теперь тот, он там возле царя, знаете, точно, ну, мою ситуацию, он там какой-то, ну, замовный там словечко там Il за a dit, меня. ah, maintenant celui-là, il est à côté du roi. Certainement, ma situation, il va dire quelque chose au roi. Это было последнее его сильное испытание. C'était la dernière tentation qu'il avait. Потому что он еще 2 года, Parce qu'après cela, 2 ans encore, он остался в тюрьме, и тот не вспоминал ничего. il est demeuré en prison et celui qui est à côté du roi ne s'est pas rappelé de lui. Поэтому никогда не ставь упование человека. Voilà pourquoi tu ne dois jamais mettre ton espoir en un homme. Мы можем просить друг друга какие-то услуги, помощь и так далее, но ставь упование на Господа. Et nous pouvons demander de l'aide, nous pouvons demander du soutien à des amis, mais tu dois avoir ton espoir en Dieu. Если бы Иосиф уповал на то, что он за 2 года бы или похудели, или кризис, или и с ума сойти можно. То Vous есть, savez, si Joseph avait mis tout l'espoir sur cette personne-là, en 2 ans, il aurait pu maigrir, peut-être perdre la raison. но Иосиф всегда уповал на Бога. Mais Joseph, il avait toujours espoir en Dieu. И мы Son приходим espoir в en ситуацию, Dieu. когда, знаете, я просто сокращаю как можно. Тут Il много arrive à une вещей. situation, bon, là, И когда он je- стал вторым человеком, то Il есть est его devenu la вызвали, deuxième он personnalité. разгадал и так далее, и так далее. on l'a appelé, il a donné la signification du sang du pharaon. Потом его братья пришли, Après эти ses все frères sont истории, venus. перипетии, там пришли, увидели там кружку, нашли, вернулись, папа приехал и так далее. Toutes ces histoires que les frères sont venus, on a vu les vases qu'il avait, papa est venu maintenant en Égypte. И написано, Il est écrit что Иосиф, он простил их, Joseph les a pardonnés. потому что Иосиф хотел одно увидеть у братьев. Parce que Joseph voulait voir une chose auprès de ses frères. Есть ли между ними любовь? Они живут ли они каждый за себя или друг за друга, как сказать, один за всех и все за одного? Joseph voulait voir si entre les frères il y avait l'amour. Est-ce que ils vivaient chacun de façon individuelle ou bien ils vivaient chacun pour l'autre. И потом, когда братья там были, когда все эти истории, знаете, то, что он хотел видеть, вот они поменялись ли их сердца, вот как они друг к другу. И когда взяли Вениамина, что именно он взял, как называется, этот чашу, как, ну, кубок в чашу фараона, и он говорит, вот, мы заберем его. И брат говорит, Саша, давайте нет, я такое не могу позволить. Давайте меня, его отпускайте, заберите меня. То есть он был готов пожертвовать теперь собою, чтобы брат был освобожден. Vous savez, quand il y avait cette histoire qu'on a vu la coupe de Pharaon chez un des frères qu'on voulait donner Benjamin, il y a un frère qui a dit que non, on ne va pas le donner. Voilà, on va me donner. Joseph voulait voir si leur cœur avait changé avec ce temps-là. Их сердца на самом деле изменились. Leur cœur avait vraiment changé. И у Иосифа против них не было зла, потому что Иосиф говорит, что не вы мне зло сделали. Это Бог хотел так. Et Joseph n'avait pas de colère envers eux. Il leur a dit, vous ne m'avez pas rien fait du mal. C'est Dieu qui voulait que ça se passe de la sorte. Это было Божье провидение. C'était la direction La de Dieu. providence de Dieu. Providence. C'était la providence de Dieu. Это Божье провидение. То есть, C'était la знаете, providence de Dieu. во всех этих вещах мы видим сложности, трудности, предали, тюрьма, то те забыли за тебя. И так настолько всего, цель всего этого. Dans tout ce qu'on a vu, on t'a vendu, on t'a mis en esclavage, on a oublié de toi, on ne s'est pas souvenu. L'objectif de tout cela, Бог хотел сохранить этот народ. le Seigneur voulait protéger, conserver ce peuple. Чтобы они не умерли с голода, когда будет голод. Pour que ce peuple ne puisse pas mourir quand il va avoir la famine.
мы с тобой, мы проходим определенные трудности в нашей жизни. Vous et moi, nous traversons des situations difficiles dans notre vie, Очень трудные. très difficiles. Но если мы будем оставаться верными Богу, Si nous allons demeurer fidèles à Dieu, я убежден, je suis convaincu что у Бога есть выход que Dieu a une sortie для каждого из нас. pour chacun d'entre nous. И ты, и я, Et toi et moi, подобно Иосифу, nous sommes comme Joseph. мы обладали только двумя вещами. Nous avons seulement deux choses. Мы обладаем прошлым, Nous avons le passé и мы обладаем настоящим. et nous avons le présent. А будущее обладает Бог. C'est Dieu qui a le futur. Аминь. Amen. У нас есть прошлое, Nous avons le passé, у нас есть настоящее. nous avons le présent Но наше будущее сокрыто в нем. et notre futur est renfermé en lui. Поэтому, что бы ты сегодня не проходил, что бы я сегодня не проходил, Voilà pourquoi peu importe ce que tu traverses aujourd'hui, bien moi je traverse aujourd'hui, оставайся верным. Или верным человеком Богу. demeure une personne fidèle à Dieu. Испытания придут. Et les tentations vont venir. Они придут. Elles viendront. Не без них. Sans ces choses. Часто они будут приходить. Souvent, elles vont venir. Но Иосиф бы не стал этим человеком, если бы он не прошел через эти испытания. Joseph ne serait pas cette personne qu'on a connue s'il n'est pas passé au travers de ces difficultés, au travers de ces tentations. Мы хотим Nous voulons сидеть там, где Иосиф. Nous voulons nous asseoir là où est Joseph Но мы не хотим, мы не готовы et nous ne sommes pas prêts пройти предательство братьев. passer au travers du fait que les frères l'ont trahi. Предательство людей, которые ты думаешь, что я с ними служу очень хорошо, я им добро делаю. Что там Иосиф только не делал в этом доме? Он все самое лучшее для них делал. Потом им напоминает, что ты раб. La trahison des gens, tu penses que tu fais du bien. Qu'est-ce que Joseph n'a pas fait dans cette maison? Il a leur fait beaucoup du bien. Après, on lui a rappelé que tu es un esclave. И хозяин, которым он тоже доверял. Et le propriétaire qui avait vraiment confiance en lui. Не только тот доверял ему, но он тоже доверял этому. Даже не взял даже время уточнить. Но Иосиф, расскажи, что случилось? Même le propriétaire qui lui avait fait confiance, que Joseph aussi avait fait confiance, n'a même pas pris le temps de chercher à comprendre, Joseph, qu'est-ce qui s'est passé? Предательство на предательство. Это все удары по его сердцу. Trahison contre trahison. Tout cela, ce sont des coups contre son cœur. Но его сердце Mais son cœur оставалось состраданием. est demeuré avec la compassion. Это приходит только когда у человека есть Бог. Cela arrive quand la personne a Dieu. Потому что без Бога мы, и знаете, Vous savez, sans Dieu, nous, иногда мы не реагируем на несправедливость или же на какие-то, на несправедливость, иногда мы не реагируем, parfois, nous ne réagissons pas à ce qu'on nous a fait à contre. не потому что у нас такое любящее сердце, Ce n'est pas parce que nous avons un cœur qui est tellement grand. потому что у нас нет возможности Parce que и nous n'avons полномочий, и силы, и рычагов, чтобы отомстить. Parce que nous n'avons pas la possibilité et le pouvoir d'aller contre ceux qui nous a fait du mal. Иосиф имел и возможность отомстить. Joseph avait la possibilité de se venger. Иногда мы не делаем то, что мы хотим сделать. Parfois, nous ne faisons pas ce que nous voulons faire. И мы говорим, хорошо, я тебя прощаю. Не потому, что я прощаю, потому что, а что я могу тебе сделать? Ты начальник, ну что я тебе сделаю? Что я тебе? Parfois, nous disons que je ne peux rien te faire. Qu'est-ce que je peux te faire? Tu es le directeur, tu es le chef. Qu'est-ce que je peux Потому что у нас Parce нет que nous- рычагов на тебя повлиять, как бы тебя там показать, знаете, как... Nous n'avons absolument rien, pas d'influence pour te montrer comment tu devrais comprendre. Дал бы я тебе, ты бы понял, кого Je ты t'aurais bien трогал. donné pour que tu comprennes qui suis-je. А мы смотрим, On regarde а как я на него? У меня даже управ нет на него против него. Что? comment je peux, je n'ai pas d'influence sur cette personne. И из-за этого безысходности мы говорим, ну, хорошо, я тебя прощаю. Et de cela, nous disons, bah, ok, je te pardonne. Проверь самого себя, ты прощаешь, потому что у тебя нет рычагов, чтобы воздействовать негативно, или же на самом деле потому что ты прощаешь, потому что ты понимаешь, что нужно прощать. Et c'est un peu de te vérifier. C'est pas parce que tu pardonnes parce que tu n'as pas de quoi influencer de façon négative ou bien parce que tu pardonnes vraiment.
No muda a gente prachat od serca. Et nous devons pardonner du cœur. Jak w Matwei 18 napisana, i muda a gente prachat brata od serca. Comme il est écrit dans le livre de Matthieu 18, nous devons pardonner notre frère du cœur. Amen. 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 A gente starat să ajut ete juzna. Nous devons essayer de vivre cette vie. Потому что Иосиф, он братьев долго не видел. Parce que Joseph, pendant longtemps, il n'a pas vu ses frères. И он не знал как. Но когда Il была savait pas comment. возможность, Quand il y avait la possibilité. он захотел увидеть. Они то есть он нигде мы там не читаем, да, что наконец. Nulle part on a lu, il dit, bon, maintenant, enfin, il est arrivé ce temps. Наоборот, Non, l'inverse. поменялись ли они? Est-ce qu'ils ont changé? Они хоть поняли урок, что они своего брата когда продали, все, они хоть поняли. Est-ce qu'ils ont compris la leçon qu'ils ont vendu leur frère? Est-ce qu'ils ont compris? Это называется сострадание. Ça s'appelle la compassion. И мы должны быть сострадательными. Et nous devons être des gens qui ont de la compassion. Прощение, Le pardon, когда у тебя есть возможность иногда отомстить, и точно, но ты не используешь своих рычагов. et le pardon, c'est quand tu as la possibilité de rendre le mal qui t'a été fait, mais tu ne le fais pas. Amen. Amen. И ты говоришь, Et tu dis, мог бы это сделать, je pouvais bien le faire, но я не сделаю. mais je ne le fais pas. Я прощаю. Je te pardonne. Послушание Écoutez ce que Dieu te dit, – это никогда на самом деле ты не можешь. c'est quand tu ne peux pas, Это не потому, что ты не можешь. Это когда на самом деле тебе говорят что-то, ты свободен делать, как ты хочешь. Но ты понимаешь, я не буду, я послушаюсь. c'est quand on te dit de faire quelque chose et tu vois que tu es libre, mais tu prends la décision d'agir tel qu'on te l'a dit. Семья, любовь. Dans la famille, l'amour, Когда есть у тебя решение, quand tu as la décision, что это моя жена, celle-là, c'est ma femme. это мой муж. Celui-là, c'est mon mari. Я именно ее буду любить в том ракурсе, который как бы любовь, который к человеку другому. Je vais l'aimer dans les limites de l'amour qu'une personne doit Не avoir потому, envers что l'autre. нет других мужчин, которые ходят по C'est улице. pas parce qu'il n'y a pas d'autres hommes qui Не потому, passent что dans la нет rue, других женщин, которые ходят. ou bien c'est pas parce qu'il y a d'autres femmes qui Потому passent, что я решил parce que j'ai décidé этого или эту. cette personne ou bien cette personne. То есть, когда есть выбор всегда, Quand il y a le choix, но ты решаешь вот так. mais tu prends la décision de marcher de cette façon. У нас должно быть сострадание в сердцах. Nous devons avoir la compassion dans le cœur. Это трудно, когда тебя предали, когда все так сделали, потом, чтобы просто взять так и простить. Но одно, если все это время ты был с Богом, то Бог смягчал твое сердце и не допустит тебя отдать сдачу, так скажем. C'est très difficile quand de cette on a mal agi envers toi, mais Dieu va voir ton cœur parce que tu n'as pas réagi. Пусть трудности, которые ты проходишь, которые я прохожу, не меняют твое Евангелие. Et que les situations difficiles auxquelles tu traverses ne changent pas ton évangile. О, мне сейчас трудно финансово, я действительно давать не буду. Oh, c'est maintenant difficile pour moi, des situations difficiles, je ne peux pas donner la dîme. Вы понимаете, вот из этой серии. Et c'est de cette série. То есть до этого ты верил, что Бог, ты давал десятину, допустим, я взял так. Вот. И сейчас вот, мне трудно финансово, что десятину давать больше не буду. Bon, je prends un exemple. Maintenant, là, c'est difficile. Avant, je donnais la dîme. Maintenant qu'il est difficile, je ne peux pas donner la dîme. Non. Я взял такой пример, который может, как более-менее, показать, наглядный пример. Je prends un exemple qui montre vraiment. И за это время, пока у тебя стали трудности, Евангелие поменялось. De ce temps que tu es dans la difficulté, est-ce que l'évangile a changé? Вот как такое Евангелие, оно поменялось? Est-ce que l'évangile a changé? Нет. Non. Знаете, трудности иногда могут начинать формировать, как сказать, даже ты начинаешь Евангелие, подстраивать. Vous savez, les difficultés peuvent faire que tu vas commencer maintenant à mettre l'évangile par rapport à tes situations. Это опасно. Et c'est très dangereux. Начнешь с одним откровением, Tu vas commencer avec une révélation,
Că tu te pastrai, et que tu essaies de formater par rapport à ta situation, через время ты чуть не все Писание будешь, как сказать, пытаться форматировать. après, avec un certain temps, tu vas essayer tout de la Bible à formater par rapport à tes situations. Пусть Слово Божье формирует тебя, но ты не форматируешь Слово Божье. Et que la parole de Dieu te formate, pas que toi tu formates la parole de Dieu. Исходя из того, той или иной ситуации, которую ты или я мы проходим. Partons de telle ou telle situation auquel nous traversons. Давайте встанем все вместе. Mettons-nous ensemble. Бог любит нас, братья и сестры. Le Seigneur nous aime, frères et sœurs. Я не взял специально грань сильно, показывать, что из-за этих сложностей, как я взял другую грань немножко, чтобы просто внутри нас эту работу делалось. J'ai pris un autre angle pour que, à l'intérieur de nous, le travail se fasse. Это роль Слова Божьего в нас работает. C'est le rôle de la parole de Dieu de travailler en nous. Бог любит тебя, Бог любит меня. Le Seigneur t'aime, le Seigneur m'aime. И Бог знает все, что ты проходишь. Et le Seigneur sait au travers de quoi tu passes. Интересно написано, что Бог был с Иосифом. Иосиф ему говорит: Бог, конечно, ты со мной, но и в тюрьме, спасибо, что в тюрьме, и здесь ты со мной, и там. Когда меня там в тюрьму бросили, как, я не знаю, как собак, и ты со мной, как это так? Joseph pouvait dire, il est écrit que Dieu était avec Joseph. Joseph pouvait dire, Dieu, c'est très intéressant, là, même ici en prison, m'a jeté, mais toi, tu regardes où? Все эти события в жизни Иосифа, Toutes ces situations dans la vie de Joseph, до того, как он стал потом вторым человеком, jusqu'à ce qu'il devienne la deuxième personnalité en Égypte, ровно 13 лет. c'est à 13 ans, c'est passé. То есть, когда о нем рассказывается, ему было 17 лет, Quand on parle de lui, il avait 17 и ans. когда он сел у фараона, как второй человек, ему стало 30. 7 ans. Et Поэтому мы должны быть внимательными. voilà pourquoi on devait être attentif. Когда мы проходим какие-то ситуации сложные, Quand nous traversons des situations difficiles, Иосиф прошел, только подумайте, 13 лет. essayez de comprendre, Joseph est passé pendant 13 ans ce genre de situation. 13 лет. 13 ans. Конечно, это не говорит, что мы должны пройти 13 лет в наших ситуациях. Il n'est Это pas не dit que говорю. nous devons passer 13 ans dans nos Бог знает, situations. у кого как. Я просто показываю в его ситуации. Dieu connaît chez qui comment ça va se passer. Je montre seulement comment ça s'est passé dans la situation de Joseph. У нас должен быть в терпении. Nous devons avoir la patience. Знаете, когда от трудности у нас должен вырабатываться со временем терпение и надежда и так далее. То есть это должен вырабатываться у нас. Vous savez, dans des difficultés, nous devons travailler, avoir la patience et la patience de l'espoir. Терпение, опытность, надежда, потому что надежда не постигает. Et nous devons avoir la patience, l'espérance, Не постигает, tu trahis jamais, tu te laisses jamais. Ça va toujours avec toi. elle ne te trahit jamais, elle va rester demeurer avec toi. Поэтому, братья и сестры, Voilà pourquoi, frères et sœurs, пусть жизнь Иосифа нас чему-то научит. que la vie de Joseph nous apprenne quelque chose. Мы посмотрели разные грани, которые Nous хотят avons- подчеркнуть. Nous avons regardé différents angles que j'ai essayé de souligner. И их очень много, которые некоторые просто они решили просто пройти мимо Il y en a beaucoup, il y a d'autres qu'on est passé juste au travers на сегодня. pour aujourd'hui. Ну, когда другой раз я расскажу. D'autres fois, je pourrais encore partager. Бог любит нас. Le Seigneur nous aime. Аминь. Amen. Давайте помолимся. Аллилуйя, allons Господь prier. Бог, спасибо Тебе. Seigneur Dieu, merci. Мы благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Мы возвеличиваем Тебя, Ты добрый, Ты прекрасен. Nous t'élevons, tu es bon, tu es merveilleux. Спасибо Тебе, драгоценный Бог. Merci, cher Dieu. Ты знаешь наши ситуации. Tu connais notre situation. Ты знаешь, что мы проходим и как мы проходим. Tu sais au travers de quoi nous passons et comment nous traversons les Ты знаешь situations. наши сердца. Tu connais nos cœurs. Господи Боже, Ô Seigneur Dieu, я прошу Тебя, je te demande, прости нас, pardonne-nous, укрепи нас, renforce-nous, дай нам понимание, donne-nous la compréhension чтобы во всем, что мы не проходили, que dans tout ce que nous pouvons passer, Господь, Ты с нами. que Dieu tu es avec nous. Когда мы проходим сложности, Et quand nous passons même des situations difficiles, Ты с нами. tu es avec nous. Господи, когда нас бросают в тюрьмах, Seigneur Dieu, quand on nous jette dans la prison, с нами. tu es avec nous. Когда даже в ров бросили нас, Et quand on nous a jetés dans la fosse,
ты с нами. tu es avec nous. Господь, когда нас просто обвиняют, напоминают какие-то вещи, прошлое и так далее, и в то время ты с нами, Господи. Seigneur, quand on nous rappelle certaines choses, tu es toujours avec nous. Когда напоминает твое происхождение, твой статус, какие-то вещи Божьи, и тогда ты с нами, Господь. Quand on te rappelle ton origine, ton statut, tu es toujours avec nous. Когда напоминает, Господи Боже, когда бросают в тюрьму, просто без обследования, без ничего, просто бросили так, без суда, Господи, следствия. Et quand on a jeté dans la prison, sans jugement, juste comme ça, on t'a jeté dans la prison, tu es avec nous. Господи, когда людям, которым мы делали доброе, Oh Seigneur, que des personnes que nous avons fait du bien, когда мы помогали, что-то ободряли, вдохновляли, поддерживали, они, Боже, поднялись, когда они забывают о нас, Боже, и тогда ты с нами. et quand les personnes que nous avons aidées, quand nous avons soutenues, qui ont monté à un certain niveau, qui nous ont oubliés, tu es toujours avec nous. Ибо мы уповаем на Тебя. Et notre espoir, c'est en toi. Мы уповаем на Тебя. Nous remettons à toi. Мы уповаем на Тебя. Nous nous remettons à toi. Господи Боже, даже если украдут одежду, Oh Seigneur Dieu, même si on vole les habits, не украдут то, что Ты вложил в нас, призвание. on ne va pas voler ce que tu as mis en nous, l'appel. Одежда просто показывала, что это какой-то отличный человек. Но призвание было не в одежде, призвание было в Иосифе. L'habit, c'était juste pour montrer c'était pour qui. Mais l'appel, c'est ce qui était à l'intérieur de Joseph. Господи, Oh Seigneur, мы благодарим Тебя. nous te remercions. Мы благословим Твое имя. Nous bénissons ton nom. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благослови каждого из нас. Bénis chacun d'entre nous. Исцели нас. Guéris-nous. Укрепляй нас. Mets-nous ensemble. Исцели свою церковь. Guéris ton église. Созидай свою церковь. Renforce ton église. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Люди могут взять твою одежду разноцветную. Les gens peuvent prendre ton tunique multicolore. Люди могут взять твою одежду, которая отличала его от всех служащих в доме Патифара. Les gens peuvent prendre tes habits qui te différenciaient des autres employés dans la maison de Potiphar. Знай одно. Tu dois connaître une chose. И тебе дают другую одежду в тюрьму. On te donne un autre habit en prison. Но будет день. Mais il y aura un jour. Будет день, Il y aura un jour когда Бог на тебя оденет другую одежду царства. quand le Seigneur va te mettre un autre habit, l'habit de la royauté. И это уже никто не отнимет. Et celui-là, personne ne pourra te l'enlever. Есть день, когда Бог сам тебе оденет новую одежду. Il y aura un jour que lui-même, Dieu, va t'habiller un nouveau habit. На разных этапах эти одежды просто отличали тебя от других, но призвание Божье, оно в тебе. Différentes étapes, cet habit te différencie des autres, mais l'appel de Dieu demeure en toi. Аминь. Amen. Слава Богу. Пусть Gloire Бог à нас Dieu. благословит. Que le Seigneur nous Братья и bénisse. сестры. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.